Привет, эксперты. Можете подсказать, что у меня с материнской платой? Она как заводится, но как захочет. Раз через раз, там еще как-то. АЗУ запускается только в последнем канале. Подскажите, там может BIOS прошить или что-то с южным мостом. Проц жив, остальное все проверил. И подскажи, что еще можно померить, там по каким линиям, что можно проверить точно, чтобы было неисправно. А так, плата вроде рабочая, сокет, не гнутый, я смотрел там. Проц тоже живой. Никаких этих физических повреждений нету. Из-за чего может быть-то? Подскажите мне. Пока.